Все, мы походили по магазинам и идем домой. Да? Нет. Хорошо. Подписывайтесь на этот канал, это очень круто, этот чувак очень крутой. Не будет вообще. Вы не пожалеете. Все там круто. Ну такая не очень. А? Да и это не очень. Сейчас так, ту еще одену. Короче, ходили мы с Катей по магазинам, ничего ни о чем не думая. В итоге забыли, даже не забыли, мы как-то и не думали брать купальные принадлежности. Поэтому лоханулись. А зашли мы на озеро или река, тут непонятно. В общем, течения основного вообще нет никакого, все говорят, что это река. Ну какая-то река без течения. И все, идем мы домой, потому что нет смысла оставаться. Катя в платье. Я-то могу скупаться в шортиках. Но не Зашли в Сосновый Бор. Огромезный. Прям именно лес лесной. Катя, что ты отстаешь там? Да, тут так пахнет. Какой-то мусоркой. Больше пахнет. Чем лесом, больше мусоркой. Лесом. До сих пор мы в этом лесу, я иду, и Катя мне говорит. Я так начал замедляться, начал медленно идти, и мне Катя говорит: Женя, у тебя что, соляра закончилась? За это я возьму сейчас шишку вот эту вот, шишечку, и кидану в Катьку. Шишечка. Катечка. Что, босиком? А? Ты что, босиком? Да. Идет? А как я буду слазить, Катя? Конечно, Женя, слазь. Мне муха какая-то укусила. Мне муха какая-то укусила. Ой. Что же тут? Екатерина, почему вы такая злая сегодня? Мне муха какая-то укусила. У тебя раздувает, Катя. Громче. Да. Ну я и как обещал раньше, в конце каждого видео, в середине я буду передавать приветы людям, которые сделали репост моего видео. И поэтому сегодня я передам привет Маргоше Антиповой. Спасибо тебе большое